вы нам обязательно должны прочесть самую хорошую мусульманскую молитву. Молитва самая, скажем так, популярная, наиболее часто упоминаемая. На арабском она звучит Роббана Атина фиддуни хасана вафил ахирати хасана вакина адабаннар. Что означает О Господь, дай нам в этом мире благо, дай нам в вечности благо. И удали от адского огня. О Господь, дай нам благо, дай нам в этом мире благо, а дальше... В вечности благо, в грядущей жизни благо. И удали от адского огня. Ну скажем ее хором. О Господь, Господь дай, дай нам благо, мире. мире благо. Дай нам вечности благо, дай нам вечности, вечности благо. благо и удали от огня ада.